Добрый день всем. В некоторых видео я показывал, как я изготавливал на строганном станке приспособление для наждака, для заточки сверел, и на нем же можно и под правильные углы затачивать резцы. Здесь вот сделан ласточкин хвост. Вот он двигается на этом приспособлении. Сюда можно заложить, значит, сверло. Вот его. Вот здесь есть зажим. Вот. На переворот. Вот. И вот это. Я думаю, что если кто внимательно смотрел, то видел и вот эту пластину, как я делал. Вот ее. Вот. И все остальное. Ну, а так оно, вот оно, изменяется и по углу, и по месту. То есть можно и повыше сделать, и пониже. Вот. Но если же мне надо другой применить камень, вот, я это приспособление вот здесь откручиваю эти гайки. Извините, что показываю пальцем, но как есть. У нас сегодня мороз. Вот. И вот это приспособление прям беру и переношу его сюда, и оно у меня точно так же. Вот. Ну а здесь вот почему я делал вот этот паз, чтобы можно было его приблизить к камню. Ну, вот, как бы и ничего хитрого и мудрого нет, но вот так вот оно есть. Вот так прямо, вот так. Вот. Ну и с этой стороны она вот так. Вот это было собрано несколько лет назад. Вот. Ну а видео я выставляю сейчас, вот, потому что мне есть окно, чтобы я мог вам что-то показать из своих доделок. Вот так, как бы сказать бы правильнее, это вот есть. Вот. Ну, на этом с вами расстаюсь. Всего хорошего. Если слова-паразиты появляются, ну, извиняйте, я не хотел. Все хорошо. В дополнение вышесказанному, я еще не забыл вам сказать, что сделана была рамка. Вот рамка, вот эта вот рамка. Она по всему периметру этого наждака. Она там прикручивается. Наждак прикручивается к этой раме. Рама сама крепится к столу. Вот. А к самой этой раме крепится это мое приспособление. И, значит, ну, как я сказал, она мне очень помогает. Вот. Вот 2 места рабочих, можно их было применить. Ну, теперь, наверное, все.